сколько нужно приобрести и залить литров масла, если у вас Volkswagen Caravella. Интересно? Смотрим дальше. Не забудьте подписаться. Убедитесь, что вы подписаны именно на мой канал. Проверьте вашу подписку еще раз. Всем привет, меня зовут Виталий, и в этом видео я расскажу, сколько нужно приобрести и залить литров масла, если у вас Volkswagen Caravella. Также вы можете, если досмотрите видео до конца и у вас останутся вопросы, вы можете оставить в комментарии под видео. Итак, если у вас двигатель 2.5, вам потребуется 7.4 литра масла. Если у вас мотор 3.2, вам потребуется 6.1 литра масла. Но если у вас установлен мотор объемом 2.4, вам потребуется 4.5 литра масла. Также не забываем докупить 1 литр масла на долив, так как эти моторы зачастую поджирают немножко масла. И если производитель рекомендует заливать масло марки 5W30 и 5W40, также в двигатель 2.4 рекомендация залить 10W40. Также не забываем каждую 1000 километров пробега замерять уровень масла в вашем двигателе и своевременно его доливать. Также не забываем, что от замены до замены производитель рекомендует менять масло от 10 до 15 тысяч километров пробега в зависимости от условий эксплуатации. И если вы видите, что масло ухудшается, то заменить его можно уже на 7,5 тысяч километров пробега. Но не докатываем до самих 15 тысяч километров. И если эта информация была вам полезна, поставьте лайки и подпишитесь на мой канал. И всем пока, до нового видео. Не забудьте подписаться. Убедитесь, что вы подписаны именно на мой канал. Проверьте вашу подписку еще раз.